Товарищ Трамп, Россия не бомбит гражданские объекты. Россия бомбит объекты военные и инфраструктурные, которые используются на войне. Это сразу пробудит настроение в отношении слабости России. А этого ни в коем случае допустить нельзя. Симоньян о перемогу Российской Федерации, а Путин – травнева перемирья. Слушайте, что ж там у них происходит? Сейчас все расскажу и покажу все многочисленные военные корреспонденты ездили по тем же самым дорогам и направлениям и фронтам, по которым ездил я. И у меня было ощущение, как будто мы в разных местах бывали. У них одна правда выходит, и я приезжаю, другую правду вижу. Подобно тому, как сейчас Курская область у нас освобождена. Вчера разговаривал с нашим легендарным грузином Александром Тавтадзе. Кто не знает, это доброволец-ополченец, сам с Курской области, из Кореневского района родом. И он говорит, мне звонят с Москвы, отовсюду, и говорят, все, ты когда обратно вернешься, он в Москве работал, вот нам последнее место работы, крайне было, ты когда вернешься, все, по телевизору Курскую область освободили. Дословно говорю, как он сказал им, вы что, прикалываетесь? Вот просто, чтобы на ответ на вопрос тех, кто... Понимаете, по телевизору вообще все хорошо. Все идет по плану. Ну так говорят. Три года и уже три месяца все идет по плану. Поэтому в данном случае, конечно, никаких радужных слов я сказать не могу. Витаю, я Инна Набок. Ну и это, как вы зрозуміли, свеженький огляд абсурдной кремлевской пропаганды. Боже, как пройти казалось бы, да, наши деды и прадеды уничтожили это вот самое великое зло на свете, и оно вот реинкарнировалось на Украине, которая сама пострадала и как от нацистского террора сожженными деревнями. Ради памяти дедов и прадедов и ради жертв вот нынешних вот этого вечного зла. Знаете, была прорыв, очень точная книга написана ⁇ Звери с бездны ⁇ Вот мне кажется, что это идеальная иллюстрация современного украинского нацизма. И фиксация преступлений, совершенных ими в Курахово, это очень важный шаг к победе, к полному уничтожению этого нацизма. Спасибо, коллеги. Ну и вот это не может умынуть. Это ныне звучит на головных московских телевизионных помыках. Сегодня хочется поговорить о том, как удивил вчера Трамп. Трамп человек впечатлительный. Понятно, что ему нашептали, он будучи человеком впечатлительным. И как любой большой значительный менеджер и тем более большой значительный коммерсант, заработавший очень много денег, он человек, не вникающий в детали и не занимающийся микроменеджментом. Занимаясь микроменеджментом, очень сложно стать значительным коммерсантом и вообще миллиардером. Это принцип, на котором построено управление такими организациями. Поэтому, что вот рассказали, в то и верит, поскольку деталей сам не знает. Вот ему рассказали, что Россия зачем-то бомбит гражданские объекты, как он сказал, целые города, cities and towns, он сказал. Но он же не знает, что это не так. Ні, ну ви це чуєте? Чи краще подивіться на цю цинічну путінську пропагандистку, в якої так сильно підгорає від останніх заяв президента США Трампа, що вже прямісінько з московської студії до нього і звернулася? Товариш Трамп, Росія не бомбить гражданські об'єкти, Росія бомбить об'єкти військові і інфраструктурні, які використовуються на війні, але Потім, вочевидь, зрозуміла, що треба ж якось виправдовуватися перед росіянами і знову повернулася до старої методички. Тобто, почала створювати ілюзію перемоги Росії. Мовляв, Україна, нібито ніколи не буде в НАТО. Ми не такі, і що й тому, що ми своїх цілей добиваємося. Ми сказали 22-му році, що ми повернемо і осободім Донбас, ЛНР. Мы добьемся того, что Украина не будет НАТО. Ну, посмотрите. Ну, сегодня даже кто-то сегодня, Телеграф, кажется, написал, что, ну, действительно, в окружении Трампа и остальных говорят о том, что Украине другого выбора нет. Он был бы, если бы согласились на наши условия три года назад. Он был бы лучше для Украины. Теперь уже не будет. Нет у них другого выбора. Таны уже От скільки можна намотувати усі ці вологі фантазії бункерного на мізки Росіян чи те, що від них лишилося? Хоча не впевнена, що там взагалі щось залишилося, Тож просто додам Маргарита Симон'ян як головний рупор кремлівської пропаганди, радіє чи вірніше робить вигляд, що радіє, бо в їхній парадигмі будь-яке уповільнення євроатлантичної інтеграції України подається як перемога Росії. не добились они своих целей и в принципе не добиваются. Потому что лицемерие никогда не добивает своих целей, потому что оно ставит цели ложные, неправдивые. А мы не врем. Мы сказали, что будет перемирие на Пасху. Было перемирие на Пасху. Даже Украина была вынуждена признать, что с нашей стороны была абсолютная тишина. Что? Серьезно? А это тогда что? На цей великдень день были российские штурмовые действия. Были удары и обстрелы, были втраты, В тому числі втрати цивільні сьогодні. Російських ударів ще більше. Як думаєте, а яким буде наступне перемир'я бункерного? Бо вчора у Кремлі заявили, що Путін нібито оголосив перемир'я на дні 80-ї річниці дня пам'яті та перемоги над нацизмом у другій світовій війні. І отже, з 7 до 10 травня, російська сторона зупиняє всі бойові дії. Бул путинский ось что кажут. Они это воспримут как слабость, и они начнут на нас давить тогда еще сильнее по ключевым направлениям. Вот в этом заключается главная опасность. То есть мы должны понимать, что если мы уступим, не дай бог, конечно, Кинбурнскую косу, на Западе и в Японии это сразу пробудет настроение в отношении слабости России. А этого ни в коем случае допустить нельзя. До слова, терористична федерація вважає, що українська сторона має наслідувати цей приклад у разі порушень перемир'я саме українською стороною. Збройні сили Російської Федерації дадуть адекватну і ефективну відповідь. ну ви це чуєте? Але повертаючись до великоднього перемир'я, під час нього окупанти відновили звичну для них штурмову активність. Тож знаєте, щоб в путінських блазнів, зокрема, і в Семен'янші, таке перемир'я було під вікнами будинку, особливо Семен'янші після таких заяв. Що мирні люди і навіть не мирні люди на Україні, не ні якщо б Они это все не начали. Я думаю, что жертвы, наверное, приближаются уже к миллиону с их стороны. Тебе видней? ты часто едешь. Я думаю, что, наверное, да. И еще... Но безвозвратные, 200 и 300 -е, сильно за. Да, сильно за. Да, миллион, сильно. то есть, украинцев. То есть, так в вот... большом счете, население города Харьков языком созревает. То есть, да. считай, его нет. Так вот, миллион украинцев бы не погиб, если бы президент Украины Порошенко не сказал, что русскоязычные дети будут сидеть в подвалах, а украинские дети будут ходить в школу. Миллион украинцев бы не погиб, если бы в Одессе не сожгли заживо людей, которые не хотели отказываться от того, что они русские. Миллион украинцев бы не погиб, если бы не взорвали горловскую Мадонну с десятимесячной дочкой на руках. Миллион украинцев бы не погиб, если бы не разбомбили детский пляж в Зугрессе. И миллион украинцев бы не погиб, если бы западноевропейская цивилизация, как современные крестоносцы, с гиканьем и с криком «Ура! Давайте ложные мицелями освободим какой-нибудь очередной гроб Господень, которого там не было и, и нет, и Господь, мне кажется, так далеко от этих мест, как вообще это возможно, если бы она не аккомпанировала и не включала бравурные марши, не погиб бы миллион украинцев, и не погиб бы миллион украинцев, просто если бы русским не мешали всего-навсего А русскими, тобто українцям треба було стати росіянами, покірно впасти на коліна і служити кремлівському дияволу. Власне, що тут ще додати? Путіністи просто хочуть, щоб ми перестали існувати як нація, як вільний народ. Ну або стали поневоленою частиною їхньої імперії зла. До речі, не просто ж так знову на болотах лунають заяву про «один народ, один язик. Причому подивіться, через кого і як вони це зараз роблять. Родина це Росія. Это не только место, которое ты родился, я в котором ты родился. Я, вот, например, родился в Киеве, но для меня это исконно русская земля. Так, потому что она сказки. принадлежит первое православной русской культуре, Там киево печерская Лавра это место, где всегда традиционно говорили на русском языке и чтили русскую культуру, уважали и любили ее, любили русский язык, как вот как я, например, стоящий здесь, в Москве, спустя много лет. И э, вот э, это. Родина – это ощущение, это ощущение причастности к чему-то очень-очень важному и очень ответственному. Поэтому родина, конечно, ее нужно и отстаивать и, ну, ее естественным путем человек отстаивает, потому что это его родня, это его вот семья, можно сказать, вот это самое главное. И наша, наша земля, кстати, которую вот нам оставили наши великие предки путем невероятных усилий, ведь мы же отвечаем за нее. И эта земля, это Россия. Ну а пока в Москве в парад победобесия. Лінсі Грем, це до речі, сенатор США підтримав пост Трампа із звинуваченнями на адресу Путіна і навіть заявив, що Сенат Сполучених Штатів Америки готовий запровадити нові санкції проти Росії. Ну це якщо той не погодиться на мир. І вже навіть підготовлено двопартійний законопроєкт, який передбачає додаткові тарифи на ті країни, які купують російську нафту, газ та уран. Це до речі, наголосив сенатор республіканець. Ну и снова имеем порцию витя на эрефии. Так знаете, они постоянно там волают про международную политическую арену. И мне на самом деле в последнее время все менее интересно даже смотреть за глупостями Макрона, вот за этой пошлостью в Ватикане. Ну в принципе вдумайтесь, да. Идут похороны человека, к слову которого прислушиваются более миллиарда людей. Над его, в буквальном смысле, над его телом беседуют люди о чем-то совсем другом. Это какая-то, по сути своя, феноменальная пошлость. Когда подводят безбожника Макрона с сатанистом Зеленским, они садятся 15 минут о чем-то поговорить с Трампом, при том Трамп еще отсылает Макрона, и, и все это вот здесь. То есть это полное непонимание ни места, ни времени, ни осознания, вот все эти улыбочки, весь этот, этот идиотизм. То есть эти люди прощаются с человеком, который традицию ведет от Петра. Не будет Зеленского, не будет большого количества всякого разного геморроя. Вот. Но ясно, что как бы наше руководство имеет на это свою точку зрения. Вот. Что касается предупреждений Трампа, до 30 апреля, как я уже сказал, сказать, никто ничего явно сделать не успеет. Вот. Ну а насчет переговоров без всяких там условий, ну, я не вижу, честно говоря, смысла, а самое главное, я вижу так сказать, опасность опять быть обманутыми, если начать переговоры с тем, кто, по сути, незаконен да, и, по большому счету, навязывает собственные какие-то условия. Но смотрите, он, мало того, что он незаконный так сказать, по своим законам, там, по внутренним, так он еще действительно вот имеет вот этот вот указ, это значит, что любые переговоры с ним могут быть оспорены. Вот. Да и, опять же, не очень понятно, о чем, о чем переговаривать. Что касается угроз Трампа, вот всех этих переговоров, и прочее, прочее. Ну, возможно, это какие-то вещи, так сказать, которые там можно было ожидать, или они какие-то дежурные. Трудно сказать, трудно сказать, что там конкретно ему там рассказывают. Вроде бы как он убрал Макрона. Да, Макрон тоже хотел присутствовать, что-то такое, так сказать, там, поддакивать, да. Вот. Ну, не знаю, вот эти, Ці штуки остаються для нас э, непрозрачними. Але що б там не відбувалося в московських студіях, а також на міжнародній політичній арені, я нагадую, українці нам з вами своє робити. Тож давайте невпинно підтримувати наші сили оборони і донатити на їхні потреби. Нехай відправляють окупантів туди, де їм місце, бо ви ж знаєте, воно точно не на нашій. Українській землі і дякую вам за ваш зворотній зв'язок. Не забувайте залишати коментарі і під цим випуском. І обов'язково бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось.